Вот сегодня будем готовить стоянку по новой методике. Новый костер, новая стоянка. Вот, нарубил уже жерди под треногу. Сейчас костер разведем. Спать сегодня буду здесь. Настрою тент. Распалю костер и будем делать долгоиграющий костер, который не требует никакого подброса бревен. На всяком случае попробуем. Сухостоя хватает везде. Так что, я думаю, нормально все будет. Местность глухая. Время немножко поздновато. Но буду ускоряться, пробовать. Получается лагерь. Пока готовим угли для большого костра. Тренога. Леха. Леха, помахай. Вот. Вот такая конструкция костра. Ну вот огонь немножко поднимается. Должен до перекрестия дойти и там остановиться. И потихонечку полежка будет сами вниз спускаться. Ну, опять мы что-то запалили пионерский костер. Поползло наверх. Итак, к ночевке подготовился. Лежанка. Не знаю, насколько она будет теплой. Собака. Подлежанка, ну. Костер горит. Но, конечно, сам он по себе не сможет так себе обеспечивать. Его постоянно приходится компоновать. Готовим кашку на плите. Как бы сильного жара он не дает. Может быть, далеко сидим просто от него. Ну, погреться, в принципе, не морозную погоду можно. Ох, чай с лимончика. Ну-ка, включи фонарь. Хантер? Ну, красавец какой.
Ну вот наш костер. Время 10 час. Греет хорошо. Греет хорошо. Ну погода теплая. Ну да, погода теплая. Да. Есть. Ну будем считать, что он вошел в рабочий режим. Поутру ведь в город уезжая, напоследок разведем костер, поболтаем, вечер скоротаем. Здесь шире неба и заката медь, и березы с гибкими стволами. В общем, все, о чем мы любим петь. В комнатах с глухими потолками искры взлетают к облакам, мечутся тени по кустам. Пламя расправляет свои крылья, и отступает темнота. Предки славяне неспроста издавна огонь боготворили. Треногу мы убрали, так как костер нам показался не таким жарким для ночевки. Сделали обычный. Собаке тоже понравилось. Эксперимент с двумя выживальщиками. Угу. Четыре часа утра. Встали, продрогли. Леха замерз. Пес с глазами, а в глазах... Вот, кстати, спи, смотри, сидит. Засыпает. Да? Ну, бедолага. Он тебя проклинает там на собачьем языке своем. Что было? Ну вот и утро. Итог вчерашней ночи. Беспрерывный костер работает, но жара таково, чтобы обогреть себя, он не дает. Так что мы спали у костра, и нам пришлось всю эту конструкцию, треногу, на чем этот костер стоял, разобрать и положить в костер. Температура хотя бы была небольшая, ночью до 15 градусов где-то, мороза, но мороз только чувствовался. Дров нам хватило до 4 утра. Приходилось постоянно их подбрасывать, чтобы согреться. Очень непростая ночка была, но нормально. Ну вот, еще один экстремал. И третий участник. Это реальный экстремал, экстремалище. Сколько он за ночь пережил.
Ну что ж, по закону вежливости оставляем после себя чистоту, без мусора. Настил еще кому-нибудь пригодится. Охотников тут много ходит.